Девочки, мальчики, привет! Прибежала с работы. Вот. Надо перекусить, и надо потом будет готовить Сереже обед. Сегодня у него день рождения. Ну, все работают, естественно, что ничего в такой день справляться не будет. Ну, в принципе, как и в другой. В воскресенье сделаю, просто позову детей. Завтрак. И все. Кочерышку кинули. И все. Вчера вот чувствовала утром на работе, что бомбанет. И как бомбануло опять. Сегодня вот такое напряженное состояние в голове. Непонятная погода, понимаете? Ночью минус, утром холодно, днем солнце. Это весна, вот пока она нормализуется, вот это всегда вот так. От погоды. Пока оно все восстановится. Люди, которые метеозависимые, страдают сейчас по полной программе. О, я вчера только уже чего не делала. Чего я только не делала. Ну вот весна. Весна, вот пока она не встанет, она меняется без конца, эта погода. Хоть то сыплю приправу для салата, то один раз дрожжи насыпала. Оно лежит просто все рядом. И так расту, как на дрожжах. Еще и дрожжи в салат. Вообще погода жесть. Вот сейчас хорошо, солнышко светит, все так ясненько, прекрасненько. А потом дает на ночь. Глядя. Такие вот дела. Если все нормально будет, когда на завтра получается четверг, пятница, в субботу надо будет какой-то тортик испечь. Наверное, медовик быстро сделаю и все. Так что Сережа любит медовик. Ну и хай есть. Такие вот дела. Там у меня тесто вообще-то еще есть на рогалике. Возможно, сделал. Это вообще какая-то жесть. Он прям одну сторону аж выдавливает просто. Ну, кто знает, как меня поймете. Такие вот дела, делишки. Так, салатик сделала. И я вчера вечером еле отработала. Просто пол-ведра таблеток съела и на автомате. На автомате. И то, как попало. Потому что была жесть. Ну, как обычно. У меня просто не бывает. Кто сказал, что это болезнь голубых кровей? Лучше пускай красная будет. Так, такие дела. Ну что, девочки, я вас поздравляю. Наше правительство берет кредиты огромные. А теперь следите, что будет. А теперь наблюдайте. Этот человек войдет в историю Германии. Так что... Даже вот не знаю, что б я съела. Остался перчик. Съем. То видите, что теперь со страной будет. Не говорите, что я не говорила. Просто наблюдайте, а потом сравните. Потому что уже такое переживали. Так. Все, наверное. Не знаю, что супчик сварю ему, наверное, сегодня. Он любит супчики. Такие вот дела, делишки. Ох, я мама. Я забыла, что они же, ну, это у кого день рождения, что надо работать себе. И как раз у меня тесто. Сейчас я сделаю быстро. Рогалички. И может нести на работу.
повидлом, как обычно. И побегу на работу тоже. Как раз у меня 2 пакета было. Пока солнышко сбегаем, поработаем. Такие небольшие сделаю, наверное. Да, небольшие делай, чтобы побольше было. Есть мой генерал. Генералиссимус. Так и будем делать. Ой, надо еще повидло принести. Принеси, пожалуйста, там в кладовке баночку. А то что-то так незаметно закончилось. Ну, освежает. Удобно, когда есть тесто в холодильнике. Ой, в таком свет не видно. Когда тесто есть в холодильнике, удобно. Быстренько достал и все. Раз, и, как говорится, на матрас. Давай эту там на дне. Напекла, остывают. Пойду на работку. Смотрите, девочки, какое небо голубое. Отработала, сижу на солнышке, греюсь. Сережа все равно дрыхнет. Так-то я все сделала. Отдых. Вот эти деревья скоро зацветут. Я не знаю, как они называются. Это не боярышник. Я не знаю, как они называются, но они экстремально вонючие. Они у меня вызывают сразу мигрень, эти деревья. И сейчас мимо аптеки проходила, там уже на витрине стоят все препараты против аллергии. Сейчас же весна. Ну и, короче, что-то прошла, глянула и вспомнила. Мы когда на шабаш-то летали с девками, и эта Инка говорит, книжку читала. Но она вообще много читает. И читала такую штуку, что вот селекционеры, вот озеленители, да, как бы в город какие деревья вот сажать. Если плодовые, которые есть плоды, да, деревья женские, невыгодно, очень дорого городам обходится, потому что вот эти желуди, вот это вот все вот эти плоды, это надо чистить, ездить, они забивают все вот эти рыны, все, ну, короче, экономически невыгодно. И они стали сажать мужские только деревья в городе, мужские. А мужские деревья весной, они вот эти флюиды, так сказать, в кавычках, выделяют пыльцу вот эту в поиске женского дерева. И чем дальше женские деревья, тем больше, интенсивнее они это все выделяют. Соответственно, плодов нет, аллергетиков больше, фармацевты работают. И с годами, я вот разговаривала со своей шефиней, да, у нее друг, ему сейчас вот 93 будет. И он до 90 лет вообще аллергией не мучился. А сейчас аллергия. Много детей рождается, год-два аллергия, молодежь аллергия. Ну и вот какой-то, не знаю, как книга называется, кто ее написал, вот она читала, и этот человек описывал, значит, плюс город, плюс выхлопы. Деревьям надо этим мужским усиливать свои, так сказать, флюиды. И потому что рядом нету женских деревьев. Может, вы замечали, когда стоит дуб огроменный или еще какое-то дерево огромное, а под дубом 3 желудя лежит, и все, когда, должно быть куча просто, да, этих желудей или чего, или других плодов, а нету.
Потому что в городе засажено обычно только мужские деревья. Вон полянка. Сейчас посижу, да пойду. Сижу, смотрю, да, вот только солнышко посветило, все, начинает молодежь раздеваться. Раздеваются и потом болеют, простывают, и все рано еще. Тем более, говорю, ночью еще минусы. В Фаршуле поехала ученица. Она тоже будет позвонить Артеме, что он там. А то стрессанул меня. Вчера вот Лёшка лежала. 4:30 зазвонил телефон. Думаю, да что такое? Температура 40. Стрессанула и все. Эх, эти дети. Я вот уже думаю, уже наладилось все. Так хочется балкон помыть, так хочется цветочки купить, посадить, озеленить. Уже хочется, люди не выдерживают. Сильно длительно, это сильно долго для людей. Люди не выдерживают. Вот с кем не разговариваешь, у всех одна и та же проблема. Все хотят уже тепла. Тепла. Надо переезжать куда-то в другую страну, где тепло. Всегда. Надо детям говорить, пускай переезжают, а я следом. Только где тепло всегда. Ну, в Африку нет. Там уже сильно тепло. На такой умеренный климат. И усё. Красота красивая. Такая опушка.